Так, ребята, я в районе метро Белорусской. Ну, смотреть объект, который находится вот в этом ЖК. Близко прямо к метро. Вот метро. Вот она, кольцевая. И вот комплекс. Буквально 5 минут идти. 4 ветра называется. Он не новый, где-то 2008 года. Но в целом в неплохой локации стоит. И мне показалось по неплохой стоимости. Банк его продает. Этот объект. Попробуем посмотреть, насколько он имеет потенциал под нашу стратегию флиппинга. И стоит ли его покупать. Можно ли вообще там на нем заработать. Обязательно поделюсь видео квартиры. Так вот выглядит комплекс. Возле него знаменитый ресторан «Старик и море». И очень вкусная еда морская. И вообще здесь куча ресторанов. Оживленное место. Самый центр Москвы. Но ЖК такой с виду выглядит уже слегка подуставшим. Будут ли здесь дорого покупать квартиры с ремонтом? Большой вопрос. Такая планировка. Огромный квадрат, 219 квадратов. Говорят, можно на 2 квартиры разделить как-то так. Может так. Здесь вот есть такие вот колонны несущие, с которыми ничего не сделаешь. Вот эта кухня. Здесь вот тоже минус, что выходит вот это здание, вид. Так он не очень смотрится. И вот здесь вот эта вот колонна. Получается кухня, то есть она вот, ну, по проекту вот она типа вот идет до сюда. Ну, можно, наверное, вот там вот ее сделать, здесь уже комнаты нарезать. Раз комната, может быть там 2 комната, 3 комната и 4 комнаты. Либо как-то на 2 квартиры, и, соответственно, резать. Вот, но здесь вот эти вот несущие колонны вот немного тему портят. Что в этих комнатах тоже как-то их придется обыгрывать. Здесь вид вот сюда выходит. Вот получается метро Белорусская. Кольцевая. Тут 2 минуты пешком идти. Места в паркинге в целом есть. Вот такой вот огромный квадрат, 219 метров. Ага. Одна группа. В целом хорошая.